следующая наша импровизация очень интересная. Почему? Потому что в импровизации, во-первых, принимают участие два игрока. Это Роман и Александр. Попрошу вас. И два зрителя. Задача зрителя с помощью микрофонов, они у нас вот здесь есть, и с помощью своего голоса озвучивать действия актеров. И вот теперь я хочу пригласить сюда двух желающих, которые хотят принять участие вот в этом действии. Есть ли такие у нас смельчаки? Или нужно озвучивать действия актеров. То, что они будут делать... Смелее, смелее, друзья, да, потом не будет это все очень просто. Ну давайте. Вот есть человек, вот Отлично. один. Вот давайте, чтобы из разных компаний все-таки. Вот. Один вот человек и вот Вы там. в какой компании работаете? Идите. Проходите. То есть Лысый вам понравился больше, я понял, хорошо. Он еще не лысый, Леня. Я про Сашу. Да, хорошо. Как вас зовут, простите? Представьтесь, пожалуйста, вот в микрофон просто, чтобы... Денис меня зовут. Денис, очень приятно. А вас, простите? Андрей. Денис, вы будете озвучивать действия Александра. Вот сейчас Александр что-нибудь продемонстрирует такое, а вы попробуйте озвучить это действие. Просим. Я традиционно вытащу шпагу. Ну вот так вот у нас. Подожди, еще надо Она попробовать. еще вставить нужно, подождите. Замедленного действия у меня. Отлично. И теперь что-нибудь Роман тоже такое должен показать, такое что-нибудь озвучить. А я традиционно заведу будильник. Сломался. А теперь проверю, как он. Вот так за ним Ну, будет. бывает и такое, да. Да, отлично, очень хорошо. Итак, дорогие друзья, вновь нам нужно какое-нибудь место придумать, которое очень богато звуками. Есть что-нибудь такое на уме? Кто-нибудь может... Караоке? Нет, в караоке мало звуков, там поют. Танковый полигон? Хорошее место, но там звук один только. Два как минимум. Я на самом деле могу взять бумажку сейчас действительно вот, как-то вот. Как? Колесо обозрения. Колесо обозрения, звуки там. Я знаю, да, эти звуки. Консерватория. Как? Консерватория. Консерватория. Давайте возьмем консерваторию. Отлично, хорошо. Консерватория. И кто там у нас может быть в консерватории? Кто угодно. Кто угодно. Нет, ну какие-то музыканты, я так предполагаю. Арфистка. Арфистка и Скрипачка. скрипач. Скрипач и арфистка. Арфисткой у нас будет Александр. Он знаком с этим инструментом, долго занимался. Ну а Роман, соответственно, у нас будет скрипач. Да, уже знает, как это все делать. Все, для этого в принципе достаточно, не нужно никаких больше нам конфликтов. Я прошу, наши помощники готовы, да? Готовы озвучивать? Отлично, хорошо. Итак, наша импровизация, звуковые эффекты. Поехали. Ну что, ты готов пройти по последнюю партию еще раз? Давай, пока никого нет. Да, я тебе чипсы принесла. Хочешь? Сейчас открою. Подожди, сейчас, не открывается. Сейчас. Извини, помял. По-моему, они очень старые. В консерватории я не... Хорошо. Я сама готовил Одно. для тебя. Одно. Большая очень. Вкусный, правда? Я тоже. Перекушу немножечко. Не стоит, да? Ну ладно. В консерватории, между прочим. Извини. Сейчас я достану свою скрипку. Конечно. Подожди. У меня чехол тоже музыкальный. Вот это. Конечно. Сейчас открою, подожди. Музыкальная шкатулка моя. Я сейчас достану свою арфу, подожди. Это шпага. Это дикая какая. Она живая. Мы давно с ней работаем вместе. Сейчас я проверю. Я вижу. Подожди, нужно...
Оно мне без музыкального слуха. Как сейчас. Ну что, готов? Я сейчас скрипку настрою тоже. Давай, давай. Извини, пожалуйста, они, наверное, у тебя дружат, наверное, да? Здорово, что мы однокурсники. Да. Я струну подтяну сейчас. Конечно. Вот так вот она. Все. Нужна новая струна. Возьми мою. Сейчас. Давай, давай. Не надо, убери свою струну. Кошачьи мне звуки. Ты мою забрал, ну ладно. Все, давай. Я готов. И я готова. Какой цвет? С пятой. Сразу? Давай. И 5. Ты, мне кажется, что ты не то играешь. Послушай внимательно. Вот смотри, там есть такая увертюра, как бы. Ты что, не слышал, я, по-моему, так и играл? Подожди, это твой звук, мне кажется. Вот. Потому что мою струну забрал. Я решила использовать твой звук. Это как бы новаторство в некотором смысле. Сейчас бери. Дай смычок мне свой. А ты возьми так мои убираю. пальцы. Ну что, смотри. Немножко за... Ей больно, по-моему, ей больно. Не надо, не надо. Пожалей, пожалей. На, возьми, я Забери прям пальцы, все-таки пальцы пальцами. Да. Ну, спасибо. Еще раз. Еще раз. Может быть, ну ее, эту музыку. Ну, не, ну, Давай перекусим. давай. Чипсы. Баранки. А, давай, есть. Есть. Вот. О! Угощайся. И я тоже. Сейчас. А у меня рассыпалось совсем. Беззвучно как-то. Сейчас, подожди, я еще одну. Тебе помочь? Мой баранка, конечно, насморк. Я повешу здесь. Такой звук слышу. Сейчас я ее съем. Ты меня пугаешь. А твоя баранка как естся? Вот твоя нормально. У меня нормальная баранка. Ну-ка, дай-ка я свою тоже. Получилось? Вот такая у нас консерватория. Спасибо большое, спасибо, друзья.